Была отличная победа с нашей стороны против хорошей команды, против команды, которая за последние матчи проиграла только Динамо Киевскому, uh, команда, которая забивали за последние матчи только Киевская Динамо. поэтому команда была супер организована, это чувствовалось. Но в сегодняшней игре мы оказались сильнее, забили три гола, могли забивать еще больше. Поэтому думаю, что сегодняшний результат полностью заслужен. Eu, eu ficaria triste, era se não tivéssemos ganho. É, agora, agora, eu fico sempre contente quando a equipa cria muitas oportunidades para, para marcar. Hoje criámos muitas, muitas dessas, dessas oportunidades, foram criadas de uma forma é, clara. Fizemos três, podíamos ter feito, feito mais. Мне всегда очень радует, когда команда создает моменты в игре. Из них мы смогли реализовать три, могли реализовать еще больше. Но я бы переживал, если бы этих моментов вообще не было. А так я очень доволен сегодняшним матчем. Спасибо. Еще вопросы? A entrada do Barachuca nos primeiros jogos foi a sua improvisação, a rotação para este jogo? Ou você está, tem um planos de criar esse jovem um grande jogador? Não, o Barachuca é um jogador no qual nós depositamos grandes esperanças e no qual nós muito muito acreditamos. é no qual muito e grandes resultados. Obviamente tivemos um jogo há, há dois dias. Era preciso dar alguma frescura física à equipa. Mudámos mudámos alguns jogadores. Boréu fez parte desse desse plano porque é um jogador no qual Но закрытый темп В то же время понятно, что ваш актер провел последнюю игру всего два дня назад, и нужны были некоторые замены для того, чтобы ребята отдохнули, они были физически уставшие. И Борячук попал в список этих игроков, которых мы поменяли. Багато хто вже говорить, що Шахтар суттєво попереду Динамо, зокрема так, не треба вимагатися, там ще зоря, ще зоря є, але оці питання турнірної боротьби настільки небезпечними зараз стоїть для вас такі розмови, що ну, мовляв, вже з шахтар там не у Шахтарі клас Кампіау, там живе тупон Шафренд, ОССАБ, Де в Саберки живуть Дінамо Імпато, Кондро Олександрія, Осокон який у Шахтарі клас Кампіяв. Eu acho, eu acho que ninguém é, é campeão é, à primeira jornada da segunda volta. Campeão, campeão assim. é, portanto, isso, isso para nós, é, obviamente que estamos, estamos satisfeitos é, por estar, estar em primeiro, mas é, o que interessa é, é realmente a nossa equipa e... e e eu acho que a equipa tem tem estado a um excelente um excelente nível é preciso perceber que temos que manter este nível se querer se queremos alcançar aquilo que desejamos, que é, que é sermos campeões agora Ну понятно, что мы довольны и нас радует, что мы находимся сейчас на первом месте. Но не стоит забывать, что впереди у нас еще очень много важных матчей против хороших команд, и нам нужно быть внимательными. Мы сейчас находимся на правильном пути, будем надеяться, что будем его следовать. Ну мы прекрасно понимали, с кем мы играли сегодня. Готовились очень серьезно, проанализировали все, что мы делали с Полтавой, с Ворской. Все хорошее, все плохое, проанализировали игру Шахтера. Мы четко понимали, что надо было не дать сыграть на флангах команде Шахтер. Попытались и вроде получилось. Фланги сегодня не так активны были в лице Будко и Смаэли. Но в центре, видите, в, общем, в первом тайме, если еще, пытались, чтобы эти проникающие передачи не проходили. Хотя одна прошла и... Депутант команды молодой футболист Борисчук забил мяч, то во втором тайме, видите, потеря Ковалева она, в принципе, сказалась, мы как бы не перестроились еще, ну, для нас это, будем говорить, бесценный опыт, который необходимо набираться, играя с такой командой, которая на ходу, мы все видели в четверг, что себя представляет Шахтер. Ротация была плана у Шахтера, мы готовы были к тому, что появятся новые футболисты, но, видите, до конца не выдержали, и, конечно, результатом мы недовольны, но, с другой стороны, будем анализировать, будем делать определенные выводы и выносить все положительное, что было в этой игре. А характер у ребят все-таки есть. Положительные моменты были, сама дача была хорошая, и плюс элементы такидского плана там тоже были неплохие. И плюс самое главное, мы знаем, насколько «Шахтер» ведет интенсивную игру свою. Пытались тоже в общем, построить контринтенсивную игру, у нас не совсем получилось. То есть наши скорости немножко оказались ниже, чем скорости «Шахтера». За счет этого команда выиграла, добилась нужного результата и движется вперед. А мы будем анализировать и готовиться к следующему матчу, который не менее ответствен где мы едем играть с Луганской «Зарей», поэтому есть неделя для того, чтобы подготовиться к этому матчу. Спасибо, Виктор Гаврилович. Вопросы, коллеги? Да, пожалуйста. пожалуйста. А, ну сейчас. Предварительно, слава богу, нет перелома э, чашки, но там что-то со связочным аппаратом, поэтому мы ждем, сейчас МРТ сделает ему, и, в принципе, или растяжение, скорее всего, растяжение связок, но как бы серьезное. И у нас получается ковалевый был, у нас и так лазарет, вы сами знаете, в общем-то, группа футболистов отсутствует, и только приступила к индивидуальной работе. И плюс мой я получил четвертую карточку, и на следующую игру будем думать, кого готовить, как готовить, потому что никто задачи не отменял перед нами. Еще вопросы, коллеги?

Симпатия нам не надо, в то же время ребята старались, бились в каждом эпизоде и, будем говорить так, сыграли так, как сыграли, а действия арбитра мы не обсуждаем. Еще вопросы? Виктор Гаврилович, у меня есть вопрос. Скажите, вот все-таки вы сказали о ротации, да, все было ожидаемо, но вот Борячук, появление его в стартовом составе, немножко, наверное, вас удивило, и вот это вот за счет его скоростной работы, может, за ним где-то не успевали, нет? вы знаете, я скажу еще больше, мы как раз проконсультировались, у нас экспресс-анализ такой был, у нас есть Паша Полигенько, который с ним играл в сборной, и, в принципе, мы буквально, мы понимали, что есть такой молодой, талантливый футболист, сегодня увидели его в деле, да, он забил первый мяч дебютный. Но, с другой стороны, мы уже знали информацию, что это очень взрывной, скоростной футболист, который э, скоростной дриблинг у него, ну и хорошо реализовывает моменты, то, что он сегодня доказал. Поэтому для нас это не стало неожиданностью, а, с другой стороны, очень рады, что такой молодой футболист дебютировал в Премьер-лиге и пусть движется вперед. Ну, а опять же, мы должны, знать, в общем-то, противостоять и таким футболистам, ну, а талантливая молодежь есть у Шахтера, и только им дорога светлая.